NA Motor Production представляет. Кто там? Открывай. О, Санек, здорово. Сколько лет, сколько зим. Что делаешь-то? Собираюсь муравья испытывать. На дальнюю поездку надо ехать 4000 километров минимум. Ого. И днем и ночью прям все время ехать, куда-то ехать. Доедет? Вот и узнаем. Мне кажется, нет. Ну, короче, это все. Ладно, шуточки-маршруточки. Вы хотели давно увидеть муравья, говорите, что все, муравей-то закончился, а он и не закончился, он еще только начинается. Поэтому мы отправляемся в мини-путешествие. Сегодня Санек снимает. Вот, сейчас, короче, загружаем мы его. Ну, короче, тут давай воротину второй откроем. Давай. В общем, сейчас мы целый кузов загружаем барахла всякого. И поедем. Что-то там есть, конечно, бензол. Давай стружечку. Литр-то, я думаю, нам хватит туда. Он без масла, что ли? С маслом я лично. Надеюсь, не перелил, а то всех. Тогда я спереди. Вариант. Туалетный бумаг самого. Сам... Вообще тут засовывать, раскладывать. Прям чай. Колян, а это что за мешок такой большой? Водка. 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 Красота какая, сколько у нас водки. Лодки, палатки. Ну что еще-то? Сейчас весла надо. Ну что, Николай? Все, собрались, загрузились, перемотали немножко, как могли. В общем, надо заводить. Погодка-то как? Погодка, солнышко даже немножко вышло. Старт был вообще шикарный. Масса. Ты его еще не заводил? Нет еще. Пусть на старт. Да. Даже без подсоса, без всего. Тихо. Хорошо, он у тебя работает. Немножко прогреется. Ну, работает тихо. Мы отправляемся, что у нас тут? 70-27. Поехали. Я так и думал. Все смотрят, проезжают, все так удивляются. Ладно, что, поехали дальше. Будешь заводить? А ты камеру-то поставил? Я все включил. А, ты вон ее куда поставил. Ну что, погнали тогда.
Проехали мы такие, не заснял я, жопненькие места неприятные. Ямы, колеи и так далее. Сегодня ночью был дождь. Но, как ни странно, здесь подсушило. А может, здесь дождя-то и не было. Самый интересный момент я не заснял. Это где Колян на 2 колеса встал. У него одно колесо в воздух просто подняло. И мы уже подъезжаем к месту. Я думал, время это займет у нас намного больше. Все-таки не ближний свет. Километров 17 где-то. Посмотрим на наши достояние нашего края, на наши красоты. Надеюсь, Колян найдет кадры старые, записи с квадрокоптера, ну, где-то 3-летней давности. Друзья, ну что, мы на месте. Мы добрались до точки N, так сказать. Беда, добрались без происшествий. Единственное, немножко тяга вот ослабла передачи переключать, но от вибрации просто. Но это мы сейчас подтянем, а так все вот прекрасно. Нигде не соплеется вроде, масло на месте. В принципе, все прекрасно. Ну только цепь. Цепь? Ну цепь она да старая, нет, она цепь, бэушная. Ну, я ее, видать, да, немножко перетяну, когда... Но она еще из-за того, что сама неравномерно растянута. Но там на видео есть, где она, ну, может, видно будет на экшн-камере, что он там подпрыгивает. Но они все подпрыгивают. А так все нормально. Но, конечно, когда оборотов-то добавляешь дыма-то. Ну, дыму, да, но это когда уже... А когда на первый, второй есть, до дыма вообще нету. До отсечки. Что, бензин-то сильно был? Да нет, я скажу, что вообще почти не был. А то я боялся, не видно. Может, литр от силы съели, наверное, то не знаю. Просто кто-то забыл топор немножко, приходится из набора. Отвертки. Итак, зачем мы приехали? Колян, зачем приехали? Мы приехали отдохнуть от городской суеты, чисто развеяться. А я думал заодно протестировать. Ну, муравьят само собой протестировать. Такой пробег, это сколько получается? Много. Ну, 20. 20 туда, 20 обратно. Это для него первый такой выезд, такой Ну, серьезный. Серьезный. Мы куда плывем-то? Да, не знаю, в Камыш.
Вот так вот. Мятка мыши. Ну вообще хорошо на природе. Правда, я не рыбак, конечно. Ну ладно. Да, там палаточка, картошечка запекается. О, поплыл. Вот только купаты покупные, да? Да. И можно было с курицу свойскую взять, конечно. Ну, когда бы мы ее тут приготовили бы. Купаты еще будут готовы. На уголечке, все по технике безопасности, в мангале, вокруг кирпичики. Ну, ладно, до нее прекрасно. Вообще солнышко вот куда-то зашло. Хотел солнце, загорать. Удочки не взяли. Вот удочки, да. Да половину не взяли. Собирались. Так и не собрались. Ну, зато картошечка, купатки. Ну, Колян, Че? Надо это, гайку подтянуть. С контрагай. Там, блядь, резьба уже плоховатая. На этой тяге сцепление. так, и где она? Там снизу. Вот она трясется. Она здесь. Вот, надо ее вот так вот. А, тут не вот такая пошла. Так ты из-за этого говорил, передача как плохо Да, она вот болтается. И получается, она дальше туда уходит тяга. Здесь контрагайка вот эта. И она ее плохо доключает. Ну что, Колян? Все, мы приехали. Топили, кстати. Телефон тут лежит. Да. Короче, шлемом тут беда немножко произошла. 2 раза. Тут немножко вот трещинка пошла. Самое главное, что шлем-то не наш. Придется склеивать немножечко, чтобы вернуть Ты же владельцу. об этом никому не скажешь. Не, никому не расскажу. Просто паяльником. Шо такое? Так, ну что, подведем, наверное, итоги. Поездочка получилась у нас на славу. Муравей справился. Кстати, что на удивление, я не знаю почему, на спидометр не хватает 4 километров. Где-то мы, видать, другим путем ехали. Ну, где-то он немножко, походу, привирает. В итоге все хорошо, ничего с ним не случилось. Вот. Опять у нас ослабла тяга, значит, этой тягой нам надо что-то решить. Да. Там все скорее резьбы нету, просто вот это там Вот та тяга. ну это уже тут баловство, конечно, вот это. Тяга задней передачи слетела, но это дрифт, такси, как говорится. Доминик Торетто. Вот. И, ну это все лечится. В общем, это мелочи. Самое главное, что по движку он справился. Не, он едет вообще нормально. Да едет на Я вот по максималку мы, кстати, посмотрим второй раз. Ну, я по спидометру просто даже мельком смотрел. 60 он ушел. Вот, так что, ну что сказать. Вам приятного просмотра. Спасибо, кто нас вообще это смотрит, эту ерунду. Ну и ждите продолжения туриста.